Сейчас напарюся. Ванька, Варюха. Борис, а мама? Сначала взрослые моются. Борис, Чего? веники дай. Ай. На. Угу. Компотик будешь? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, да я сейчас толстусь, 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я. Сейчас подруга моя сходит, а ты. Галоши что ли скрипят? Ой. Сейчас сиди. Наконец-то мой черед. Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Когда помоюсь? Ой, Банька. А щель копца. Твари.